Цими вихідними в жовтих водах у залі східних єдиноборств дитячої юнацької спортивної школи відбулись змагання чемпіонату Дніпропетровської області з боротьби самбо серед юнаків 1994-1997 років народження. Також вже традиційно в кінці року під час цього чемпіонату дебютували найменші вихованці спортивної школи, для яких наступний рік буде вже роком справжніх спортивних змагань. Так би мовити, розпочнеться їх рух до професійної спортивної вершини. Цього дня змагання об'єднали не лише жовтовоців, а й представників з різних міст Дніпропетровської області. Желтоводские спортсмены показали себя наша школа, Наша школа непосредственно выглядит неплохо на этих соревнованиях, показывает хорошие результаты. Уже некоторые закончились весовые категории бороться. Есть первые, много призовых мест, скажем так. Я, чтобы много не рассказывал, там, кто что до чего занял. Этот год наша школа «Желтые воды». Сработало неплохо. Сработало достаточно неплохо. Есть медали. Область есть где-то за СУ. Я всегда говорю, где-то в районе 120-130 медалей. Общий подсчет это будет потом. И медали Украины есть. В этом году у нас открылась новая борьба, новый вид это СУМО. В... Работать будем в этом направлении. Уже будут чемпионаты Украины. Ну, а так сказать, мы еще без открытия этого отделения. Наши люди выезжали на соревнования. И надо сказать, вот Шилона которая выступала на соревнованиях, она даже чемпионкой мира стала без открытия этого отделения. Ну, показала хорошие результаты. То й спортсмен, якщо він хорошо развит, то показує результати во многих відах. Єдиноборці, я думаю, спорта. Кількість вихованців дитячої юнацької спортивної школи в жовтих Водах з кожним роком стає все більша. Але слід зауважити, що для того, аби спорт, як і раніше, пішов у маси, треба вести досить велику роботу з його популяризації. Кількість людей, як було, скажімо, у нас, їх просто прибавляється. Єдине, хочеться сказати, що якщо би ще як то розробити На уровне министерств какие-то другие программы для детей, и их бы больше привлекать на занятия. Вот хорошо у нас работает бассейн, детей водят туда. Это отлично, закалка для, для здоровья, для деток. Но как-то надо и другие высокие программы. С каждым годом сокращение на спорт все больше, больше их сокращают, финансирование. И это, это пагубно сказывается, во-первых, вообще на общем состоянии молодежи. Но они как-то чуть-чуть сразу видно, сбавили, сбавили по здоровью, сбавили. Я думаю, для фармацевтических фирм это, конечно, хорошо. Вот им теперь они там зарабатывают на этом хорошие деньги. Ну а для людей, которые свое здоровье оставляют где-то там, мы э, показываем хорошие результаты. В этом году вот, мне приятно э, представить, что наша школа имеет хорошие показатели. Был избран вице-президентом Днепропетровской области, федерации Днепропетровской области. Это наш Кариулин Сергей. И новое назначение у нас виенко Александр стал председателем, фе президентом федерации э самбо-дзюдо города Желтые воды. У нас ходят несколько человек всегда в состав сборной Украины. В этом году у нас была Галушка Влада. Настусенко діана. От ми буквально приїхали неділю та з чемпіонату а, з Кубка України по борьбі. Самба настала третє місце. Заняла про позитивний вплив спорту на дітей. Говорять не лише тренери, батьки й родичі вихованців дитячої нацької спортивної школи в один голос заявляють, що спорт це в першу чергу здоров'я, спорт це сила. Мій внук ходить на секцію. Дзюдо, тренер у нього зарьов. Сан Саныч. ходит он уже пятый год. Результаты в основном он бывает третье место, но чаще первое. Очень рада, что он посещает эту секцию, потому что секция это первое, первее всего это здоровье, это дисциплина, это учеба. Сами заявил желание ходить на секции. Сам заявил желание ходить на секции, ходит с 5 лет с детского садика. Посещали Киев, Одессу, Кировоград, Кривой Рог. Какой совет желтоводцам, у кого дети? Совет желтоводцам, у кого дети, отдавайте своих детей на секцию дзюдо. Три года мы ходим, в секцию дзюдо самбо до Сигарева Александра Александровича. Результаты? Ну вот, прошлый чемпионат области по Самбо мы заняли третье место. Надеюсь, в этот сегодняшний областной соревновании тоже что-то займем. Для развития ребенка в спорте Ой, Тут перечислять можно много разных факторов. Ну, основные ⁇ это целеустремленность. Раз. Где, как ни спорте, можно научиться проигрывать? И закалить себе именно характер, поставить цель, чтобы чего-то добиваться. Я не беру за тот момент, который это здоровье. Ну за три года мы забыли, что такое простуды, заболевания и так далее. То есть преимущество есть, минусов я не вижу никаких абсолютно. Изначально на секцию сами желание привели целенаправленно? Сюда. Нет, я шел целенаправленно, потому что ну, для парня ходить на танцы, ну как бы мне это ну немножко не по душе. То есть парень должен уметь защититься, ну, отстоять за себя. Как каким образом э, лучше боевыми какими-то искусствами будет получаться какие-то результаты в дальнейшем? Может быть, это ему будет дальше нравиться и он пойдет по этой ну, по этой дорожке. Вот нет, в жизни это всегда пригодится. Еще вопрос. Совет отдавать детей на спорт. Что, я хочу задать нам встречный вопрос родителям, которые почему-то не отдают детей заниматься каким видом спорта. Пускай это будет бег, плавание, дзюдо, карате, футбол, любой вид спорта поможет ребенку однозначно. В любом случае, когда человек занимался спортом, для него имеются определенные плюсы при поступлении. Потому что здоровые дети, они в любом вузе страны надо. И когда человек показал результаты и приходит со, со своими спортивными достижениями, у него уже есть плюсы для поступления. И я вот уже сколько лет с этим сталкиваюсь. И, и те люди, которые показывают результаты, во-первых, умеют добиваться хороших результатов, в спорте, они и в жизни также добиваются хороших результатов, Они становятся успешными людьми. Уважаемые желтоводцы, идите в любые секции, какие так, у нас есть в городе. Занимайтесь собой. Особенно займитесь вашими детьми. Я, конечно, не понимаю, когда приходят родители и говорят, но вот если моему ребенку понравится, он будет ходить. Я, мне это непонятна фраза. Ребенок должен, во-первых, выслушать родителей и прийти на секцию, привести его. Ну а там посмотрите, у нас в городе хватает всех. То понятно, ребенку как лучше. Сидеть у компьютера, поиграть в игры, а потом приходит, ему там 7-8 лет, а у него уже есть спины такое, что. Так что обязательно занимайтесь спортом. Своим здоровьем.